Всем доброе утро. А я подрос Немного подрос. Вы давно нас не видели? Видели, как Макс подрос? Ну, он до потолка достает. Мы в садик едем. Все в хорошем настроении. Да. Макс веселый пока еще. Пум-пум-пум. Макса велик кто-то взял и бросил. Мы его сегодня пристегнем. Он стоял, потом поставил. А ветром, может быть, упал. Но все равно надо на место убирать. Все стоят, велосипед наш валяется. У нас такой ветер на улице, просто кошмар. У нас вчера был теплый день, было плюс 16. Сегодня тоже вроде теплый. Ну, где-то плюс 6 или плюс 8 будет. Но очень сильный ветер. Прям какой-то он бесконечный, нескончаемый. Мы заедем в гараж, у нас там лежит тросик вот этот велосипеда, чтобы его пристегивать. И пристегнем велосипед, потому что это не дело, что он у нас постоянно валяется, во дворе кто-то берет, пользуется и на место не убирает. А Макс у нас всегда на место ставит. Все, мы Макса отдали. Ура, ура, ура. Теперь мы свободные люди. Он, кстати, не хотел, да, ехать в садик. Макс у нас не любит в садик ходить вообще. Но пришлось. В садик, да, вообще не любит ходить. Но если оставляешь его дома, мы потом просто не знаем, куда нам Да бежать. он на голове стоит дома, это ужас какой-то. И на улицу его не выгонишь иногда целый день гуляет, иногда вообще не хочет идти, сидит в этом телефоне. Либо там что-нибудь, если в игрушки играет, гремит, шумит, стучит. Это вообще ужас. Садик нужен обязательно. Мы сейчас едем в гараж. Мы сейчас возьмем лампы, которые у меня висели на окне, когда были лимоны на подоконнике. Вот сейчас лимоны на балконе стоят, им лампочки не нужны, которые именно для цветов, вот эти фиолетовые. И мы хотим бабушке их отдать на весну, чтобы она там рассаду выращивала. Что такое солнце вообще? Ничего не вижу. Вот, поэтому сейчас заедем в гараж, заберем эти лампочки и к бабушке их увезем. Ну, прицепим, наверное, надо как-то закрепить их дома, чтобы они работали. Так, лампы взяли. Такие вот лампы мы покупали в Леруа Мерлен, небольшие, но они очень хорошие вроде бы должны быть. Еще тут с этим, со скотчем ничего не убрала, так прям сразу и сложила. Все, едем теперь к бабушке. А знаешь, почему ты так сложила, а не убрала скотч? Лень? Лень? Да нет, чтобы потом сразу так же налепить. Ага. Ну этот же скотч не будешь лепить. Не, ну хотя бы понимать, где, куда, что висело. И я эти не убирала. Видишь, веревки, чтобы потом снова не накручивать, ничего не навязывать. Ой, ой. Смотрите, Коля постирал коврик из машины. Почему-то один. Да-да. Ну, в смысле, задний тоже я постирал. Этот посередине просто лежит у нас. И как бы над ним столик так вот идет, над этим ковриком. И он был просто, ну, весь очень сильно грязный, прямо, ну, жесть. Я, короче, его стирал где-то, наверное, раз 5. Ну, чтобы вы понимали, с него прям черная вода бежала. Прям черного воду никогда никто не стирал. И, ну, неприятно, знаешь, сидишь на столике что-нибудь кушаешь, да, например, там, или водичку пьешь, там, газировочку, неважно. И вот, наверное, смотришь на этот коврик, он грязный, весь аппетит пропадает. Да там во всей машине надо химчистку делать, она вся грязная. Я не про это, я про то, смотрите, вот кот уже сразу нашел ему применение. Только он лег, коврик этот здесь. И все, и кот тоже сразу прилег. Мне кажется, коту надо коврик купить. Давай. Чтобы он на нем спал. Фигня какая-то. Что-то присохло. Какие-то сопли. Не, это прожжено, скорее всего. Вот, я, видишь, уже убрал чуть-чуть. Ну ладно, мы тут мусор складываем, видите? Да, Пол надо помыть. Я, кстати, пол мою каждый день. Ну, иногда через день. Вот сегодня не мыла, и вот уже сколько грязи. кстати, я его стирал, потом в машинку стиральную закинул, он там сам достирался. А на улице красота. Если бы вот еще не ветер, вообще шикарно погода. Тепло так, хорошо. Солнечно, самое главное. Только сдувает немного. Мы сейчас хотим съездить немножко по своим делам. Коля хочет еще подстричься вроде бы. Пока Макс, в общем, в садике. Это вопрос такой, если получится. Опа!
Мы купили зарядное для того, чтобы заряжать телефон в машине. Ну, для айфона. Вот, все, работает. Короче, купили зарядку за 150 рублей, и нам сказали, что на нее гарантии нет вообще. От слова вообще ни дня, ни минуты, вообще никак. Вот идите, говорит, машину сразу проверяйте, если все работает, все. Дальше гарантия кончилась. Ну и все, и, собственно, проходит сколько тут? Дня 3, да, наверное, 4. Ну, да. И она перестала работать. А сейчас я пошевелил, и она заработала. Ну, так уже не первый раз. Но сегодня уже дольше пришлось шевелить. Не работает. Я просто не взяла зарядное, ну, пауэрбанк не взяла с собой. Вот что телефон значит не сел. оригинальный провод. А оригинальный сейчас, наверное, стоит 5000. Так, мы забрали Макса, приехали в Ленту. Ты показала Макса? Макс. Ты говоришь, забрала Макса. Забрали Макса. Где он? Так. Макс сказал, я что-то хочу, но не знаю, что хочу. Сейчас он что-то выберет себе. На, вот это. Шоколадку хочет ребенок. Шоколадки у нас сейчас стоят 64 рубля, 65 Милка. Ну, это, кстати, нормальная цена. Ну да, За Милку. более-менее пойдет. Давай посмотрим хоть цену. Что-то мы, кстати, давно не были в магазине. Так, горошек мы покупали по 50 рублей. Сейчас 90 По акции. по акции, да. Ладно, пойдемте дальше. Ну, пойдемте дальше. Макс, я чувствую, что-то еще ищет себе. Что-то интересное. Таблетки сколько стоят? 2000. 75 Стоят штук, а мы таблетки. покупали 100 по 1000. Ничего себе. Надо будет, кстати, посмотреть где-нибудь на Озон или на Надо теперь ждать Wildberries. какую-то акцию, у нас таблетки-то заканчиваются на 2000. Я просто, морально, ни морально, ни физически не готов отдать 2000. Будем мыть за посуду 75. руками. Нет, будем мыть все равно посудомойки. Просто знаешь, как она Без это делает? таблетки. Без таблетки, просто только поел, сразу замочил, чтобы потом водичка ополоснулась и все. Так, Что там, машинку увидел? Сколько она вообще стоит? ну вообще 900 рублей стоит машинка с машинками. Просто знаете, вот она, вот и реально себестоимость этой машины, я думаю, 20 рублей. 20 рублей она реально стоит в Китае. Просто, да, вот... А здесь 900. Да, вот такая вот цена. Просто конкретно сижу такой, смотрю, для внутреннего рынка Китая. Я, по-моему, уже говорил, да, что эти кубики, которые там для виски, да, стоят 4, там, 5 рублей, смотря какая там комплектация, там с мешочком, без мешочка. А вот эти камешки для виски, знаете, которые в холодильник засовываешь, в морозильник, они типа замерзают, потом ты их кидаешь, они там охлаждают, и виски не тает, там лед, все такое. Вот, 4-5 рублей. Здесь их продают за 600. У нас, в принципе, все так. Я вот сколько смотрел, там цены такие, маски вот эти, да, вот на лицо, 20 копеек там стоят. А у нас она одна стоит, что там, сколько, 20 рублей. То есть, вот так оно, в принципе, все и есть. Поэтому вот эта машинка, почему я говорю, что 900 рублей, по факту она рублей 20 реально стоит там. То есть это, конечно, жесть. А доставка стоит 7 юаней за килограмм сюда, в Россию, вместе с растаможкой, со всей этой фигней. Поэтому, и плюс еще доставка по самому Китаю, поэтому, конечно, там по курсу можно посчитать и все понять. Станет ясно, как, что и почему. Поэтому я считаю, что это наглость за столько продавать. Так, в ход пошли растишки. Макс у нас хочет вырасти большим и сильным. Все, Максим, ладно, пойдем. Надо папе тоже что-то купить. Ну, папе-то, конечно, как папу-то обделить. Папа хочет сникерс. Это ж- есть же у нас дома сникерс. Один есть, надо про запас еще один взять, правильно? Того хочет. Один, говорит, сникерс себе возьму, Но они по акции, поэтому я два взял. а я себе баунти возьму. Какой-то кривой. А Макс себе киткат хочет. Тоже по акции. Спасибо такой же. Взял, вот это по акции. Пойдемте на кассу, ребята. Пойдемте. Мы пришли домой, а у нас дома так жарко. У нас был открыт балкон, дверь балконная.
а окно на балконе было закрыто. И вот это вот солнце, которое печет. В общем, у нас на балконе, я не знаю, градусов 50, наверное. И все это в квартиру заходило. Открыла сейчас окно. Хоть немножко сейчас проветрится. Еще надо сварить морковку. Завтра в садике будут делать винегрет. Вот Максу надо морковку привезти. Ну, там каждый из детей приносит какой-то ингредиент. С нас морковка вареная и почищенная. Никто со мной не хочет кушать, садиться. Я голодная. Почему никто? Коля шоколадку съел, я, говорит, есть не хочу. Я сейчас поставлю вариться морковку. Но при этом я пришел на кухню, чтобы просто посидеть с тобой. Так что я просто, за компанию приду посидеть. Потому что я Коле говорю, вот я с тобой всегда сижу. Он всегда меня зовет, когда я кушать не хочу. Говорит, пошли со мной посидишь. Правильно, потому что я один не хочу кушать сидеть. Так, все. Морковка плавает. Сейчас мы ее включим еще. Можно кушать. Ну что такое? Плита не работает. Я знаю, сейчас включу. О, ничего себе. Теперь, короче, на меня не реагирует плита, а на Колю реагирует. Я потому что с ней подружился. Так, у меня будет сегодня на ужин картошечка-пюре с котлетками. Я их готовила вчера. Нет, позавчера, да? Позавчера готовила, надо сегодня доесть, чтобы завтра приготовить что-нибудь свеженькое, вкусненькое. Но я попозже маленечко поем. Зря я шоколадину съел. А Макс у нас, кстати, на улицу убежал гулять. Даже не разделся. Сразу. Мы только домой зашли, уже сразу в домофон нам звонят. Максим, ты выйдешь гулять? Друзья его. Так что вот такие делишки. Чего? Вот. Смотрите, когда солнце светит, как сильно видно пыль. Вообще жесть. Да, у нас дома грязно. Ну, а окна какие грязные, вообще ужас какой-то. Надо завтра, наверное, помыть все это дело. Что ты хочешь? Потому что, смотрите, вот солнце светит, и это просто жесть. А он что-то просит? Что-то он падает. Как он это хочет баловаться. Я так понимаю. Либо он лентяй. Лентяй. Чего? Так, что у нас тут происходит? Кто-то в трусах, Да. кто-то в майке и шортах, кто-то в пухане. Что происходит? Кто-то вообще он шерстяной. Шерстяной. Ты чё, разбесился, да? А? Шерстяга. У нас время уже почти 9 вечера. Коля уходит в машину. Спать буду в машине сегодня. Забыл Максим телефон свой в машине. Ну, Максим каждый раз забывает свой телефон, и вот мне приходится ходить. Максим, ты давай, переставай забывать. Я его не забираю, мне нет. Некогда, да? Некогда, да? Нет карманов, которые положить. Нифига ты штаны одел. Все, готов. Красавчик. Ну чё, кот, кот. Ну что ты, кайфуешь? Думаю, да отстаньте вы от меня, уже Ты такой спать лег. деловой, да, такой вообще лежит тут. У нас всегда он так вот лежит. У нас вот постоянно он так вот лежит. Лапы свесит, вот такой вот, и вообще начальник такой вот. Он чайник, да? Чайник он. Надо ему когти подстричь, Максим, смотри, А я аккуратно. печка. Он может цапнуть, Я прям больно. печечка. Ну, дай лапу. Дай лапу. Дай лапу, говорю. А? Смотри, заморали лапу. Давай. Не кусай. Лапу дай. Ну дай лапеху. Дай. А что укусит? Сейчас Коля сходит за телефоном. И Макс ляжет спать. Минут через 15 Максим будет уже ложиться спать. Но я думаю, что мы на этом видео уже закончим. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. А я на пальму заест. Всем пока. Всем пока.